Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всем вам огромное сердечное спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон и огромное спасибо. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Кто и что кардинально изменит вашу жизнь в будущем? Если тема вам интересна, присоединяйтесь, посмотрите на песочек и загадайте на себя. Назовите свое имя, так и спросите, кто и что кардинально изменит мою жизнь в будущем. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Пусть высшие силы водят моими руками, пусть откроют нам то, что от нас сейчас скрыто, и то, о чем мы так сильно желаем знать. Так, кошачья лапка, замечательный знак, поздравляю, лилия. Вообще идеально. И человечек вышел. Так, мои милые, ждут вас действительно кардинальные перемены. Перемен будет много. Перемены будут разнообразные, неоднородные. Но тем будет и веселее. И вот, знаете, прям по всем фронтам. Вот так можно сказать. Отыграется по всем фронтам. Милые, что хочу сказать. Кошачья лапка – это успех. Это успех и это большая удача в вашей жизни. У кого-то отыграется как один, но очень огромный счастливый случай. Знаете, особенно у тех, кому в жизни в принципе никогда не везло. Когда везение, скажем так, от вас как от огня бежало и пряталось. То есть никогда вы вовремя, например, либо в нужном месте не оказывались, никогда нигде ни в чем не выигрывали. Всегда там идете куда-то, там женщины с ведрами, кошки, там зайцы, кто только не был, да, всегда вам какие-то вот, нехорошие обстоятельства выпадали, а вот хорошего никогда не было. Рядом с вами люди так или иначе, да, немножечко хватали эту птицу счастья за хвост, эту подковочку, да, ловили, а вас вот всегда удача обходила стороной. Здесь вам именно выпадет карт-бланш за все то, что вы недополучили. Один огромный счастливый случай. Это просто, знаете, вот волна счастья, которая вас накроет. Что важно? Важно в этот момент не стесняться. Ни в коем случае там стеснение, ужимки, скромность – это не то, что вам нужно. Откажитесь от этого. Берите по полной. Знайте, что вот такой огромный счастливый случай, он, к сожалению, может в один момент и закончиться. То есть, если везет, понимаете, что вы входите в зону тотального везения, постарайтесь успеть все и взять от судьбы, от жизни самое лучшее. А у кого-то, наоборот, будут мелкие такие подарочки от судьбы, когда вы, скажем так, будет вам вести прям повсеместно. Вот вы выходите из дома, и вам везет в делах, в событиях, с людьми, там дела как-то вот складываются счастливым случаем для вас. Конечно, это мелкое везение, но поверьте, оно не менее приятное, чем один большой счастливый случай. Здесь либо так у вас отыграется. Здесь вам судьба, вселенная, высшие силы просто вот дают. Говорят, набери, заслужил, заработала, пожалуйста, пользуйтесь. Так. Дальше, мои милые, я вижу, что кто у меня в паре, в отношениях, в семье, придет такой момент, когда вы поймете, что вам реально очень сильно повезло с тем человеком, который с вами рядом. Может быть, он противный, может быть, не всегда поступает, либо ведет себя таким образом, чтобы вам угодить, но тем не менее будет ситуация, где человек проявится на все 100. Проявится именно для вас, чтобы вам помочь, там, услужить, что-то для вас сделать. Вот посмотрите вы на своего супружника и скажете: да, милый, прожили мы с тобой по-разному, все было в нашей жизни, но никогда не думала, что настолько ты
ко мне хорошо относишься, да, либо никогда не думала, что скажу эти слова, что мне с тобой очень-очень повезло. Тот, кто, скажем так, был достаточно неперспективный, и, возможно, даже когда-то вы говорили, что как чемодан без ручки, вот вы пожалеете о своих словах, потому что человек себя проявит именно как-то по-героически. Вот прям все сомнения отпадут. Для вас старается, для семьи старается, для дома. Еще важный момент. Человек, с кем вы общаетесь, это может быть друг, это может быть коллега, может быть даже сосед. Знаете, вы не ждете от этого человека звезд неба, совсем не ждете. Может быть, даже где-то в чем-то тоже недовольны. Но человек проявит истинную дружбу и истинное какое-то доброе к вам отношение. Человек... Вот знаете, будет такая минута, либо такая ситуация, когда именно этот человек вам поможет, подскажет, поддержит, что-то для вас сделает. И при этом не будет ждать ни похвалы, ни награды, понимаете? То есть сердце свое вам откроет. Это будет очень приятно. Но это не тот, кто прям вот так вот близко-близко с вами. Это человек немножечко такой, знаете, на расстоянии вытянутой руки. То есть да, вы общаетесь, да, вы видитесь. Может быть, общение такое «привет, пока». И в этом будет... Просто какой-то вот случай, да, что ух ты, а я и не ожидала. А я даже и подумать не могла, что человек такой хороший. Да, вроде живет за стенкой обычный сосед, либо соседка, а человек вот так хорошо поступил, либо что-то хорошее сделал для вас. Так, следующий момент. Сойдутся у меня здесь люди. Вот 2 человека сейчас друг от друга отвернулись. Это может быть пара, это может быть брак. Вы, может быть, просто общаетесь, встречаетесь, либо только познакомились, но что-то не заладилось, что-то пошло не так. Один, значит, в одну сторону смотрит, другой в другую. Кстати, со стороны мужчины может быть соперница. Соперница, причем такая достаточно матерая, я бы даже сказала. Может быть, это ваша семья. И, например, мужа соперница увела, да, какая-то разлучница, подвернулась ему на жизненном пути, и его одурила, охмурила и увела. Значит, смотрите, ваша дорога жизни общая, она не прерывается, нет. Здесь я вижу, что вот именно эта соперница, та разлучница, соперница, я не знаю, кто-то вас развел. Вот она, как ни странно, сыграет очень важную роль. Вот какое-то ее поведение, либо какой-то ее поступок очень сильно ранит, травмирует мужчину. Мужчина разочаруется в этой сопернице, а вместе с тем он разочаруется во всех, скажем так, не во всех женщинах, да, а в принципе, да, в таких отношениях, когда... Нет, не так. Он разочаруется в чужих женщинах. Вот так правильно будет. И девочки, приползет, прибежит, не знаю, на животе приползет, будет у вас просить прощения, будет умолять, будет там клясться, обещать, что только не будет делать, лишь бы назад вернули, лишь бы назад пустили. Придет он, конечно, такой, знаете, пораненный. Я обманывать не буду, вижу, что придет пораненный. И понимаете, вот вы его все равно примете, вы его полечите, вы его там подлатаете. И человечек, вот этот ваш мужчинка, да, пораненный, он настолько вам будет благодарен, во-первых, за то, что назад приняли, во-вторых, за то, что любите, и в-третьих, за то, что вы его исцеляете. Человечек будет вокруг вас, как юла, крутиться, да, стараться, и жизнь ваша от этого очень сильно поменяется. Вы, во-первых, девчонки, королевой станете, да, вот такая, знаете, хозяйка жизни, потому что будете понимать, что все, да, оступился, но исправился. Теперь я могу ему доверять, теперь я могу, девчонки, что скрывать, веревки с него вить могу, вот. И это будет замечательно, вам очень понравится. Так, еще момент. Здесь ребеночек идет, ребеночки, понятно, они всегда, когда появляются у нас, особенно у мамочек, да, они жизнь меняют, и меняют очень круто. В данном случае я вижу, что, возможно, женщина не совсем, скажем так, может быть, средств не хватает, может быть, она одна, да, то есть немножечко пугает ее эта ситуация, что вот что я буду делать, ребеночку надо время, особенно грудничку, да, кто мне будет помогать, где я буду денежку брать, это же там с работой и прочее. Значит, девочки, тут не переживайте, потому что
вам боженька и ребеночка даст, и на ребеночка даст, понимаете, очень хорошие два человечка идут в вашу жизнь. Это могут быть, ну, просто какие-то приятели, это могут быть муж и жена, может быть, это какие-то родственники. То есть люди, которые будут вам помогать и с ребеночком, и материально могут помогать. То есть очень добрые люди. Сейчас вы с этими людьми либо не знакомы, либо не общаетесь. Но как только вот ребеночек у вас появится, и вам нужна будет эта вся помощь, а может быть даже на последних месяцах, вот люди начнут вам помогать, причем очень активно. Вы не будете никого просить, они сами к вам придут и сами будут предлагать вам эту помощь. Очень добрые и милые люди. Вы знаете, когда-нибудь через года, вот они настолько повлияют на вас, да, вот на вашу психику, на ваше сознание, вы также поступите с кем-то другим, как они поступали с вами. То есть, знаете, как отплатите Вселенной за добро. Да, вот такая идет ситуация. Кстати, кто-то с этими людьми прям породнится. Может быть, там кумовьями станете, может быть, ну, прям как названные там, да, родители, либо там брат, сестра, не знаю. То есть такое родство. Эти люди войдут в вашу жизнь, и в жизни вашей останутся. Как самые близкие, как самые дорогие, как самые родные. Так, девчонки, тут грустный случай идет, но я все равно о нем расскажу. Здесь идет, ну, достаточно тяжелая ситуация, вот именно здесь. Человек болеет, и у человека, возможно, ну как нет шансов, да, то есть человек покидает наш мир, может быть, это какой-то знакомый, не дай бог, если, конечно, близкий. Я не хочу углубляться, просто вот потеря человека. Вот, человек себя вел не совсем праведно и не совсем заботился о себе, о своем будущем, что привело к таким вот обстоятельствам. Уход этого человека, либо болезнь этого человека очень сильно на вас отыграется. Во-первых, вам будет жаль этого человека, а во-вторых, это действительно будет потерей. И в-третьих, понимаете как? Это заставит вас пересмотреть свой образ жизни, подход к жизни. Может быть, вот знаете, такое вот состояние, да, когда человек очень от многого отказывался, ну, например, не позволял себе, да, там, жить свободно, в свое удовольствие, либо наоборот злоупотреблял этими удовольствиями. И вы, ну вот, пораздумав о судьбе и жизни этого человека, выйдете к каким-то очень ценным умозаключениям. Да? То есть вы скажете, я не хочу так повторить судьбу человека, я не хочу себя, там, например, ограничивать, либо где-то себя закрывать, либо наоборот себе все прям позволять. Это очень сильно повлияет на вас, на ваше отношение к жизни, к здоровью. Вы в этом плане очень сильно прокачаетесь. То есть кто-то из вас вот перейдет, может быть, на ПП, избавится от каких-то вредных привычек. Как-то, знаете, вот сами себе поможете. Да, конечно же, причина достаточно грустная, да, фатальная причина, но тем не менее, это вам как урок идет, урок со стороны. То есть, посмотрев на эту ситуацию со стороны, вы начнете менять свою жизнь к лучшему, действительно, в прямом смысле слова. Так, здесь у вас лилия выходит. Лилия – это королевский цветок. Лилия – это особая благость, да, которую человек может получить. У кого-то это будет на работе, то есть вас вот заметят, оценят, продвинут, а кто-то всего добьется сам, своим умом, своими руками, своими какими-то вот способностями, да, которые у вас внутри находятся. Замечательно. Что мне нравится? Мне нравится, что здесь образ человека, который держит мир на руках. С одной стороны здесь у нас фазан сидит, а с другой стороны у нас месяц. Понимаете, очень сильные знаки. Один на богатство, другой на интуицию, на скрытое, непознанное, на тонкие миры. Значит, вам владеть своим разумом и владеть своим подсознанием, своей интуицией. То есть человек, опираясь на разум и на интуицию, выходит вот в такую лидирующую позицию, хозяин мира. У вас еще над головой, вот видите, звезда горит. Ну, вот ее прям очень четко видно, она такая большая. Звезда – это ваша путеводная звезда, которая будет вести вас в хорошем, правильном направлении, в ваше исполнение, к тому, что вас делает счастливым, не к тому, чего хотите. Да? Вот я, например, там, не знаю, торт хочу, но мне его нельзя. Ну, это утрированный пример, но тем не менее. Вот. И у вас могут быть такие вот желания и мечты, которые вам там не нужны, не полезны. Вас будут там оберегать, а то, что именно
нужно для вашего развития, для вашего счастья, для того, чтобы жизнь была полноценной, вот это вам будут давать. Вам будут сдавать направления, вам будут давать подсказочки, вам будут посылать помощников. Здесь вы можете быть спокойны. Именно со стороны тонкого мира высших сил вы находитесь под надежным крылом. И это замечательно. Мои милые, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.